З нас на скай зв'язку Костянтин Строгінов українець, який живе в Ісландії. Костянтине, доб -ра -добро -ранку. Так. доброго ранку. Доброго ранку. Як як доброго. ви доброго. живете в Ісландії, Костянтине. Я живу в Ісландії в 13 років з, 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 з переривами, так сказать, і от останній етап 4 года. А чим ви там займаєтесь? Я занимаюсь туризмом. Я планів індивідуальні туристов. Исландии со всего мира. С всего света. С Украины часто приезжают туристы до Исландии. И с Украины не очень часто, не так много людей. Чаще из России, например, из Израиля. Ну, в основном соотечественники бывшие или просто люди, с которыми понимаем друг друга на русском, украинском языке. Ми говорили в цій студії сьогодні про ту кризу, так, яку потрапила Ісландія свого часу, вистояла в цій кризі, так, і всьому світу довела, що платити по чужих боргах громадяни Ісландії не будуть. В чому все ж таки була основна суть цієї кризи? Ну, з точки зору людини, яка безпосередньо в цьому перебувала, суть кріса стояла в тому, що банки, ісландські банки вони набирали дуже багато кредитів, роздували. пузырь и капитализация исландских банков на тот момент, перед кризисом, она где-то 8 раз превышала в этой стране. То есть очень был огромный пузырь. Когда начался кризис невозвратов, после событий там, Lehman ну, когда весь этот ком начал нарастать по всему миру, в Исландии все лопнуло в один день, это было в октябре 2008 года, то есть буквально рухнуло все в один день. Ну, все пропало, как говорится. Да, по 300 тысяч, действительно, по 300 тысяч евро на каждую людину был борг, как бы довелось оплатить, скажите, пожалуйста. Да, приблизительно речь шла о серьезных суммах. Даже когда парламент рассматривал вопрос о том, что, о том, переложить долг на исландцев, там речь шла о том, что даже еще не рожденные исландцы будут там платить эти, эти долги в виде налогов или каких-то отчислений, ну так или иначе людей кабалу или просто uh -huh. ну короче, исландцы повстали, так вы в том числе брали участие в этих массовых акциях нет, я на тот момент был в Украине как раз, но следил за новостями безусловно, и общался со своими друзьями здесь, ну все выглядело так, что скажем так сторонников у власти сторонников по части распределение долгов, разбиратель с внешними кредиторами. В Исландии не было вообще. И были довольно по, -по, -по исландским меркам такие жесткие противостояния на парламентской площади. А, то есть там, если заточевым, газ был, и аресты были. А, то есть в масштабах Исландии довольно все было серьезно. До чего это дело? А, Переписали конституцию, приняли решение на референдуме не платить по боргах а, Смотрите, Конституция и, и плата по долгам, да, это немножко две разные истории, они просто связаны одним кризисом, так сказать. Что касается референдума, референдум, насколько я помню, проводился дважды. Дважды люди отказывали в, в том, чтобы платить по долгам, да, чтобы долги банка списали на людей, переписали на, на население. И парламент пробовал без референдума провести голосование о том, чтобы взять долги на население, переписать на них. И он со спокойной душой сделал это. Но тут вступил кажется, в дело президент, который обычно, скажем так, представительская функция у него. Но здесь он сыграл как, как, как президент и как гражданин. Он дважды накладывал вето на это решение. А потом все закончилось в Международном суде, когда... Банк Ланц которому принадлежит эта дочка iSafe, которая задолжала больше всего часть долгов он британским и голландским вкладчикам оплатил, а часть вписали по решению суда. И вот насколько мне известно, сейчас вопрос iSafe, основной вопрос кризиса, он закрыт. То есть, основная часть долгов она закрыта. Винних и... покарали, насколько... Костянтине, скажіть, будь ласка, винних покарали цих банкірів, оголошували в Рошу. Да. Да, да, это тоже интересно. Дело в том, что судили даже бывшего премьера, который был, скажем, его обвинили в халатности э, во время кризиса, то есть то, что он не противодействовал э, таким манипуляциям банковским, ему не назначили тюремный срок, он был условный. Но э, кроме него, на самом деле, по, по настоящим срокам судили банкиров, и там сроки, Для Ісландії доволі там 5-6 років і так далі. Там домашні арест. Костянтин, Костянтин, скажіть, будь ласка, вибачте, дівчата, що я беру на себе, скажіть, будь ну, ласка, оце питання. Е, е, зараз ситуація в країні нормалізувалася, так? Але ж європ, європейська спільнота дуже серйозно тиснула на вас, сказали, що ісландці вони непорядні, не хочуть платити по боргах. Як ви вистояли в цьому? Да? Да, было такое, скажем так, была такая компания антиисландская, Ну, этих европейцев, скажем так, легко понять, потому что очень многие люди вложили свои деньги, но не получили, не получили ничего назад. Да, то есть их депозиты заморозили. Но с другой стороны, вы же видели, куда вы вкладывали этот i-safe это была замануха такая. Финансовая пирамида. Что... Да, ну не то чтобы пирамида, а просто. Процентивно вигадні для євро для і я, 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 я не, не розпитав є. Костянтине. Дякуємо вам. Є певні проблеми зі зв'язком. Костянтин строгінов був гостем ранкових курасанів. Українець він живе в Ісландії. Країні, яка вистояла під час тиску європейської світової спільноти, хотіли борги розписати на всіх. Ісландці відмовилися і вистояли. До речі, президент став одним з ключових гравців. До того він був як англійська королева, прийняв рішення не підписувати рішення парламенту. Причому двічі двічі сказав справу